Платежные каникулы по сбору средств на капремонты могут распространиться и на тех, кто делает взносы на специальный счет. Соответствующую федеральную инициативу разработали региональные парламентарии. На 53-й сессии ЗСО народные избранники одобрили документы, вносящие изменения в законодательство страны. Речь идет о тех случаях, когда собственники квартир смогли накопить необходимую сумму и провести работы раньше срока, указанного в программе. Тогда они могут приостановить сбор средств на капремонт. Правда, сейчас такие платежные каникулы доступны только тем, кто копит взносы на счете регионального оператора. Поправки в федеральное законодательство смогут решить сразу несколько проблем, считают региональные парламентарии. Возможность обесценивания денежных средств. Делаем работу сейчас, улучшаем качество жизни в своем доме на будущие периоды, получаем рассрочку платежа. И вторая проблема связана с тем, что есть дома, которые на своих собраниях могут принять повышенный тариф с целью решения той или иной проблемы. Повышенный тариф на проведение капитальных ремонтов. Как раз такие дома, как правило, выбирают отдельные счета. Но при этом страдают собственники квартир, имеющие право на ЕДК. Сумма, которая уплачена сверх установленного на региональном уровне тарифа, не подлежит компенсации. Инициативой предлагается и механизм учета интересов льготников.